Вот эти молодые петушки сегодня начали чихать. Не знаю почему. Под дождем погуляли 2 дня назад. Может, из-за этого. Их 4 штуки, все чихают. Вот видите? Головой трясет, чихает. Вот эти голошейки, вот этот, вот тот и вот этот черный. Буду давать им вот это средство метронидазол. Вот. Сейчас камера сфокусируется. Пол таблетки на одну птицу. Я вот растворил 2 таблетки на 4 петушка. И буду вливать прямо в рот. Шприц 2,5 кубика. Ну, 2 шприца на одну птицу. Так, потом в мешанку тоже добавлю лекарство. Вот, я его измельчил в порошок. 10 таблеток тут измельчил. Его добавлю и лучок. В прошлом году вот это средство мне помогло. Болело 2 курицы, вот оно помогло. Так, посыпаю сверху и перемешиваем. Так, буду давать 3-4 дня. Дальше уже посмотрим результаты. Воду его добавлять бессмысленно. Она оседает на дне, и от него толку не будет. Лучше шприцом в рот заливать и в мешанку добавлять. Также и браму сейчас буду пропаивать. Вот, в воде растворил 2 таблетки, чтобы каждой птичке досталось по полтаблетки. Просто птица новая и нереально худая она. Одни кости торчат. Или ее не докармливали, или она чем-то больна. Вот она у меня уже 5-е сутки сегодня. 5 дней как купил я их. И едят, просто аппетит бешеный, но вообще худые.
Прошло уже 10 дней. Вот у него уже гребешок подрос. Вот все 4 петуха. Живые, не чихают. Вон 4 брамы. Браме давал 2 дня лекарства. А петушкам давал 4 дня. И все, чихание прошло. Соплей нет. Даже начали кукарекать. Вот такие новенькие появились. Курочки молодые. Взрослой птице лучше давать одну целую таблетку. Не пол таблетки, а целую. Метронидозол работает, короче.